Только на прошлой неделе мы рассказывали о таджикских школах, которые топят подчас языком. И вот новый репортаж из Кыргызстана, из села, в котором дети учатся в брезентовых палатках, в подвалах частных домов и даже чайхане. Это не исключительный случай. Всего в стране 13 палаточных школ. Такая вот грустная романтика. В аварийном состоянии находится более 400 школ. Это слишком много для небогатой бюджетной казны. Так что, к сожалению, пройти суровую закалку характера и здоровья придется еще не одному поколению кыргызских ребятишек. Это школа села Акджар. Время, несколько сильных землетрясений не пощадили ее. Здание признано аварийным. Ученики могут учиться математике, пересчитывая каждый месяц новые трещины. Вот новая трещина. Буквально на днях все побелили, и опять толчки были. Опять трещина пошла. Трещины замазывают, обвалившиеся потолки подпирают деревянными балками. Кое-где просто заклеивают скотчем. Именно так выглядят подвесные потолки в этой школе. Здание занесено в черный список МЧС. Проводить тут занятия запретили еще в прошлом году. В школе выдали 4 палатки, и ученикам пришлось поменять бетонные стены на брезентовые, но ненадолго. Вот так открывается с двух сторон, потому что темно в палатках. И так как школа наша на возвышенности, тут постоянно дуют сильные ветра. Из-за сквозняков болеют и дети, и учителя. Сильные ветра сносили эту палатку уже 4 раза. От жизни на пороховой бочке у преподавателей сдали нервы. Учителя решили вернуться опять в свое аварийное здание. В палатках темно. Еще стоит сильный неприятный запах. Нафталин, что ли? У нас у всех голова потом весь день болит. Тошнит всех. Думаем, в классах будет лучше. Все, у кого есть возможность, перевели детей в другие школы. Оставшиеся понимают, что рискуют жизнью, но деваться некуда. Два коротких и один длинный звонок. Тут каждый ученик знает – это сигнал тревоги. Если даже очень интересный урок, если прозвучал сигнал тревоги, без паники должны выбежать. Мы всегда должны быть бдительны. В моей школе 17 октября линейкой чертят букву О. Там свежий воздух, светло и зелено. А в этой школе сигнала тревоги нет. Просто выбегать никуда не надо. Уроки проходят под открытым небом. Каждый день учитель географии составляет прогноз погоды, откуда дует ветер и предвидятся ли осадки. Сегодня прогнозируют 30 градусов тепла, а значит, уроки пройдут в обычном режиме. Если похолодает, мы обратимся в районный отдел образования с просьбой распустить детей. Ребята отдохнут в счет зимних каникул, а зимой наверстаем упущенное. Думаю, они не будут против. Администрация утверждает, это вынужденные и временные меры. Здесь все живут в ожидании новой школы. Алтымыш Топчубаев теперь и директор, и прораб на стройке. Куда только он не ходил, кому не писал, чтобы власти обратили на них внимание. Если бы видели прежнее состояние школы, вы бы заплакали. 22 года назад была построена эта школа, а точнее недостроена. Ученики учились в недостроенном здании. Теперь надеемся, что строительство все же закончится. Здесь будет гимнастический зал, а тут читальный. 22 года здание не отапливалось. Несколько поколений местных школьников просидели на уроках в верхней одежде. Теперь строители обещают, что школа будет самой передовой в этом районе. За это звание дети и учителя готовы потерпеть капризы природы. Мы не стали обращаться во всякие неправительственные организации, чтобы нам выдали палатки. Пока обходимся своими силами. Младшие классы вот учатся в домах жителей. Вот как раз здесь дом есть. Там сейчас тоже уроки проходят. Младшие классы разместили во дворах и подвалах домов щедрых сельчан. Даже местная чайхана любезно предоставила помещение.
Наш дедушка был первым учителем в этом селе, прям как в повести Айтматова. Собирал всех деток у себя дома и делился знаниями. Все дети пошли по его стопам. И дети, и снохи, и внуки, все преподаватели. Но кто, если не мы, поможет этой школе? И вот новый учебный год под открытым небом. Педагоги сетуют. Выдели правительство деньги хоть на месяц раньше, школа была бы готова к сентябрю. Сколько будет длиться сигнал тревоги в этой школе? Уставший директор снимает с себя ответственность за безопасность учеников. А дети радуются, если в классе за ночь не появилась новая трещина.